26 числа я находился на работе здесь, вот, ну, как бы повседневный день, где-то в районе полпятого, может ну, начало, начало полупятого, уходил клиент очередной, выходил, стоял, пил кофе, выходил на улицу. Я следом за ним начал тоже на улицу. Ну, людей было мало, думаю, выйду на улицу тоже. И в это время смотрю в окно, подходит два парня, ну, малолетки. Вот. У одного, ну подошли целенаправленно, прямо вот целенаправленно подошли к машине, у одного в руках льдина. Он берет эту льдину, бросает по машине, вот, и спокойно, не текая, ничего, выходят и пошли. Я в это время выбегаю на улицу, оттолкнул этого парня, говорю, да, я пройду первый, я выбегаю на улицу. Один из них сразу, только меня увидел, убежал, мгновенно убежал, вот. А этот, да, он текал не сильно быстро, ну так... Побежал по, по дороге, я его догнал возле 42-го дома, вот, взял его за плечи, я говорю, ты что делаешь? Он, а что такое? Я говорю, ты по машине... Он говорит, я не бросал ничего. Вот, и все. Я стою, смотрю, я этого парня как бы на лицо знаю. Я говорю, хорошо, мы поговорим с твоей матерью. Ну, как бы на него там, да, накричал, вот, и развернулся и пошел. Он еще там вслед мне там пытался там что-то еще говорить, но я развернулся и пошел, потому что как бы ну знаете расстроился бросили по машине подошел и этот парень стоит говорит вот смотри лянь на, на машине прям ну, точка хорошая, разбитое стекло вот и все буквально через ну, не знаю там может через полчаса приезжает мама начинает на меня тут кричать начинает тут мне угрожать я на нее так смотрю говорю вы знаете как бы ну вы должны сами мне сказать, что вот так и так, вот там сын, она, ты моего сына избивал? Я говорю, да никто, вот он стоит перед нами. Кто его, никто его не избивал. Еще какие-то с ней люди приехали, они тоже начали мне там что-то говорить. Я говорю, вышла женщина с аптеки, которая работает в аптеке. Она говорит, вы что, я это все в окно видела, видела, как это все происходило. Ну, она там начала мне сразу, я вызываю милицию, там, то есть, я говорю, ну, вызывать. Я развернулся и ушел. Я даже не стал с ней разговаривать. Они тут простояли где-то около часа, приехали приехала милиция взяли их и уехали с ними когда работники милиции здесь были я им как бы говорю есть видео все они говорят этого ничего не надо все а у нас камера поставлена только для того ну, ну, в течение суток если вдруг что-то у нас здесь произошло вот, ну бывали там такие разные там нюансы мелкие чтобы потом человеку взять и показать это а в течение суток оно это все стирается, у нас памяти там нет на этом. Все. А потом, когда уже это все произошло, мы включили, а уже там это все уже в памяти нет, поэтому как бы показывать уже теперь нечего. Когда вы это услышали, вы скачались на улицу, ну, он уже как бы был там возле соседнего ну, дома, который возле там. Его никто не бил, ничего не это самое. Просто, ну, как бы остановились и спросили, кто это сделал. Он говорит, не я, там, ну, там, что было, кажется, их трое, этих мальчиков. Остальные убежали, просто, ну... Вы, кто, вот вы были Да, я как раз заходил, кофе пил. Но все, я как вы, бы фото? здесь стоял в стороне, я ну, остался здесь, а Александр его там вот возле дома, догнал. Ну, как бы догнал. Я, я, я сюда да, и все. Нет, нет, нет. Потом ну, я... был. сам момент общения Александра с мальчиком вы не видели, просто вы видели, когда он догнал его? Ну, я, я ну, со стороны, ну, явно это не бил, это, это, точно, блин, как бы, ну, вы это, видели, как... что он не бил? однозначно, однозначно.